Оп, оп. Да я не вовремя. Ну как не вовремя? Что, все желающие прыгаем? Сейчас поздно. Со всех сторон. Оп, уже совсем маленький стал. Так, не напрягай. Я понимаю, сделали перекус. Не надо так разбегаться. Я за перекус свои. Я беру вот так. Раз, два, три. Молодец. Нет, это. Горишь, горишь. Да я знаю. Нет, стой, стой. Чтобы его неосторожно, кто в этой А я так вот. Давайте чуть-чуть подсузим его и повыше сделаем. Я почувствовал, как паленым. паленым. Зачем его выше делать?